Под затихающее дыхание строятся струны, стелятся в поступ. Два молниеносных движения навстречу друг другу, друг от друга отсекая лишнее. Пара глубоких ран и коротких взглядов. Точка отсчета. Тысячи люди. Теплый песок голубой полуночи ты поднимаешь и в вихре свиваешь. Хочешь со мной поиграть, пустынный ветер? Тогда поймай мою ленту, плети ее в вихре. Ночь, матушка синеокая, смотрит за нами. Тебе пора домой под утро, а меня уже ищут, кличут бедовые братья, сестры, тетки с матерью. И тот, кто ленты дарит мне белые, приговаривая: ай-ай, ты съела мое сердце, глаза выпила. И еще до дна песком серым иссушу до смерти, и ссеку тремя плетями солнцами. И за тобой пустынный ветер, за то, что ленты даришь звезды, за то, что под руки поднимаешь в небо. Кожа ветка загрубела, мутный змей, глаз глядит, не мигая, как Христо. Если ты захочешь, он будет с ней, если нет, задушить ее песком. Карандашом отточь, точь, точь, ищет губами воздух, ловит кварц. С самого дна колодца ты видишь ночь, с самого дна падения видишь. Спасибо.
Ай, кровь, как моча, смертит, горчит. Белый товарищ торчит. Я бросила щит, чтобы обнять тех, кто никогда не закричит, чьи улыбки повернуты вспять. Я шепчу ему: сядь, собери все это, завтра вставать. Он кивает с лохмаченной головой, он свой, и она своя. 98-й впереди пусть будут еще 3 я. И уж им-то все по плечу. И у каждого имя такое, как я хочу. Бей и плачь, вытравливай на рукояти узоры. Бей, согревай, закаляй, сам себя не сломаешь. А ветер, если не пролетает мимо, разве ветер? А буря, если не сечет пылью, разве увидишь? И пусть глаза пересохнут, но ветер тебя оторвало к земле. Да честнее, пусть из порыва не удержать, не оставить шрама на память, но как его свист похож на голос ветра. По вечерам пауки. Пауки-пауки, кислитеры, мчится в них сотнями. Ива, Ива, глаза слепаются, ждешь, пока пауки-пауки не поймают настоящих мыслей, и ты доберешься до нее раньше них. 700 раскладов. 53%. Рывком на лету убиваешь муху, а пауки, пауки убивают будущее. 3 часа ночи, 4 виолончели, ни одной слезы. Пауки, пауки ядом омертвляют руки. Да спать! Чтобы весь день просыпаться. Вырвав под вечер плечи из паутины, обнять пространство с крыш и быть где-то в другом, где-то вместе, вместо тебя, и чувствовать, как твое сердце наконец-то согревает меня изнутри. Мне обиднее тебя,
это все сохнет. Подчинение, закон мне с рождения данный. Против себя не попрешь, хоть тресни и сдохни. Против себя переть вследствие психотрав. Я не держу удар, потому что я психа. Я отступлю скорей, потому что боюсь падать. Вот и иди вперед, да поможет тебе. А я иду вверх, и помощи мне не надо. Когда уходит последний поезд, остается ступор. Стук зонта по мостовому. Когда уже незачем бежать по шкалам, остается шепот себе, про себя, красивый, бессмысленный. Когда уже нет смысла бежать от поражения, остается тяжесть, свежий булыжник, из которого будет высечен памятник поезду. Дождь идет. Идет.